что для тебя Oriflame? Что он тебе дал, кроме дополнительного дохода? Если в Oriflame бытует мнение, что есть в Oriflame пассивный доход, нет пассивного дохода. Что дает, кроме денег, кроме дополнительного, кроме хорошей косметики? Потому что, извини, косметику можно купить в хорошую, в нормальном магазине, можно, да? Дополнительный доход можно, в принципе, иметь, и сейчас достаточно. Возможно, фрилансеров много, да? Да, фрилансеров, да. Вот что для тебя, что тебе дал Oriflame, кроме вот косметики и дополнительного дохода? Ну, во-первых, я отвечу на вопрос, который ты не задал, который мне часто задают люди. А вы занимаетесь еще чем-нибудь, кроме Oriflame? Да, интересный вопрос такой. Я не занимаюсь, не буду заниматься и никогда не занимался ничем, кроме Oriflame, с того дня, когда я стал сотрудничать с компанией Oriflame. Почему? Ну, я немножко говорил уже об этом, напомню. Если я чем-то занимаюсь, я стараюсь в этом деле стать профессионалом и быть, ну, если уж не лучше, то среди лучших. В любом случае, сосредоточиться максимально на том деле, которое ты выбрал для себя в этой жизни. Вот я так считаю, что нужно сосредоточиться насчет одном, а не распылять свои усилия, время и нервы, и жизненную энергию на 10 направлений. Это, кстати говоря, еще один вопрос, который не задал, да? А стоит ли сотрудничать с двумя-тремя сетевыми компаниями? Нет, категорически нет, потому что нужно сосредоточиться на одной, когда у тебя больше шансов на успех. Вот компания Oriflame дала мне не дополнительный доход, а единственный, очень надежный и растущий источник доходов. На протяжении вот этих 20 с лишним лет мои доходы, ну, не каждый год и намного, но постоянно, практически каждый год, да, они подрастают. И это и карьера. Притом карьера не столько даже вертикальная, потому что есть два вида карьеры. Есть вертикальная карьера, это звания, статусы, рейтинги и так далее. А есть еще понятие горизонтальной карьеры. Это уровень профессионализма. Вот эту горизонтальную карьеру можно развивать вообще, нет пределов, нет границ. Ты можешь каждый день, каждый год становиться еще более профессиональным, еще более профессиональным, еще более профессиональным. Эта компания Oriflame, любимая компания, дала мне возможность и счастье узнать совершенно великолепных, просто фантастически интересных людей, надежных друзей. Притом не друзей, а друзей. Когда человеку от тебя ничего не нужно, кроме того, чтобы ты был рядом, чтобы с тобой общаться. Вот, я думаю, что я бы не мог даже десятой доли такого количества интересных людей, надежных друзей иметь в жизни, если бы не сетевой маркетинг, если бы не компания Oriflame. Компания Oriflame дала мне возможность сегодня жить тем стилем жизни, которым я всегда хотел жить. Я уже говорил про максимальной степени свободы, но также это возможность путешествовать по всему свету. Я очень люблю узнавать новые страны, новых людей, новые традиции, новую культуру, новую кухню, в конце концов. Вот. И с компанией Oriflame уже объездил, там, если не полмира, то уже, значит, 2 части стран. И буду продолжать путешествовать, пока ходят ноги, смотрят глаза и двигаются руки. Компания Oriflame позволила мне приобрести недвижимость именно в той части земного шара, где мне очень понравилось, где я захотел жить. Я всегда мечтал жить на море, сегодня я живу на море. Компания Oriflame предоставила мне возможность... С видом на море. С видом на море, да. Не на море. Не только на море, еще и с видом. Да, с видом на море. Компания Oriflame предоставила мне возможность быть полезным и востребованным. Это тоже очень важно. Особенно с приобретением еще некоего количества лет в своей жизни, когда мы обрастаем некой мудростью, опытом и знаниями, то появляется потребность делиться этими знаниями, этим опытом. И вот в этом бизнесе мы постоянно востребованы. Наши знания, наш опыт, наше мастерство всегда востребованы. Это тоже очень важно. Компания Oriflame дала мне абсолютную уверенность в завтрашнем дне, чувство защищенности, состояние защищенности. Я точно знаю, что с этой компанией, с этим бизнесом ничего не случится. Я точно знаю, что меня здесь никогда не обманут, никто не кинет. Я точно знаю, что мой бизнес будет продолжать развиваться. Это тоже очень важно.